Я пригласила жизнь свою на чай, поговорить со мною у камина. А за окном кружил февраль, деревья разукрасил иней. Ну что ж, подружка, как дела? Как проживаешь свои годы? Спросила жизнь и чаю отпила, взглянув в окно на непогоду. Как я живу, да как умею, люблю, грешу и в Бога верю, скорблю, грущу и ненавижу, а иногда и выхода не вижу. Я солнцу радуюсь, с дождем я плачу, я верую в добро, ловлю удачу, умею людям сострадать, обидчику могу я сдачу дать. Так что ж ты хочешь от меня? Спросила жизнь, чуть голову склоня. Живешь как все и вроде всем довольна, так почему волнуешься невольно? Добавив чашку кипятка, жизнь подошла ко мне поближе, за плечи нежно обняла, и стало на душе потише. Скажи мне, жизнь, но только не тая, ведь знаешь ты с рождения меня. Всегда ли ты со мною справедлива? Быть может, часто ты меня корила, быть может, что-то не дала, быть может, просто не хотела со мною рядом быть тогда, когда душа моя болела. И заглянув в мои глаза, мне жизнь с улыбкой отвечала: всегда любила я тебя, всегда тебя оберегала. Ты без присмотра не была, к тебе я ангела прислала, невидимые два крыла с тобой шли все время рядом. Ты не пеняй, подружка, на меня, быть может, я строга излишне, но если б таковой я не была, что из тебя тогда бы вышло? Ну вот молчишь, а значит, я права, я для тебя всегда старалась. Ты, главное, люби меня, ведь я твоей не буду дважды. И долго я еще шепталась с ней, притихнув у нее в объятиях, а рядом ангел напевал, обняв крылом, что жизнь прекрасна.